Большим гала-концертом завершился открытый зональный фестиваль «Звуки времени». Этот фестиваль стал уже традиционным. В этом году он проводится уже в 7-й раз. Чтобы принять в нем участие, в Енисейск приехали юные музыканты из 12 территорий нашего края. Конкурсная программа фестиваля проходила по 2 направлениям – солисты и ансамбли, и в 4 номинациях – фортепиано, народные инструменты, духовые инструменты и вокал. Конкурсное прослушивание шло одновременно на 3 сценических площадках. Всего же перед строгим жюри свое исполнительское мастерство доказали более 250 участников. Главная цель фестиваля – повышение исполнительского мастерства юных дарований. Когда ребенок на сцене, ему нравится это играть, и слушатель воспринимает это, конечно, это дорогого стоит, ребенок развивается просто на глазах.